Птеродактиль, летающий динозавр. Птеродактиль, летающий динозавр. В 1801 году в руки французского ученого случайно попадают останки неизвестного существа вместе с каменной плитой, на которой четко виден изображенный силуэт. Внимательно изучив найденный материал, Жорж Кювье сделал предварительный вывод о том, что по всей вероятности этот вид динозавра имел способность летать. Именно Жорж Кювье дал название этому летающему ящеру – птеродактиль. Птеродактиль имел очень легкие полые кости, что позволяло ему летать. Размеры этого динозавра варьировались от самых маленьких размеров воробья до особо гигантских с размахом крыльев до 12 метров. Крылья представляли собой своеобразную кожную складку, один конец был прикреплен к туловищу, а второй край фиксировался на пальцах передних конечностей. Шейные позвонки срослись в длинный отдел позвоночника, лапы были с пальцами, что давало возможность птеродактилю хватать рыбу на лету прямо из воды. Останки птеродактиля находили повсеместно от Северной Америки до российского Поволжья. Устройство черепа и зубов свидетельствует о его травоядных предпочтениях с рыбным выбором включительно, также, судя по всему, он употреблял пищу всевозможных насекомых. Имеет место существование теории, что они не гнушались разворовать гнезда и полакомиться яйцами соплеменников. Зубы птеродактиля мелкие, редко посаженные, а голова крупная с удлиненным клювом, а вот более поздние птеродактили уже не имели зубов, их клюв был идентичен современным птицам. Крылья птеродактиля – ничто иное, как перепонки между пальцами, нечто очень схожее можно увидеть у летучих мышей. Исследуя останки, ученые утверждают, что летали птеродактили не очень уверенно, но могли подолгу зависать в воздухе и парить. У птеродактиля был хвост не очень длинный, но незаменимый им в полете, именно при помощи хвоста он направлял свой полет по типу руля. Благодаря хвосту птеродактиль имел способность резко маневрировать, мгновенно опускаться вниз и стремительно устремляться ввысь. Однозначно можно утверждать о том, что именно птеродактиль стал прародителем современных птиц. Организация конечностей птеродактиля свидетельствует о том, что на суше они были абсолютно беспомощны и могли передвигаться лишь ползком. На сушу они выбирались довольно редко, из-за своей беспомощности они становились легкой добычей для хищников. А вот в воздухе во время полетов им практически ничего не угрожало, поэтому спали они головой вниз, уцепившись лапами за ветку или за скалистый выступ. В процессе эволюции у птеродактиля хвост уменьшался, пока вовсе не исчез. Это связывают с установлением и развитием мозга, который направлял и координировал движение птеродактиля. Вымер птеродактиль 145 миллионов лет назад, а время его рассвета пришлось на меловой период. Птеродактили – стайные животные, предпочитавшие собираться в многочисленные группы. Свое потомство они выращивали в гнездах, гнездились на отвесных скалах в доступной близости к морям и океанам. Птеродактили очень внимательно следили за развитием и ростом своего потомства, тщательно кормили рыбой, учили летать и жить в стае. А вы знаете, кто весил столько же, сколько 15 африканских слонов, когда вам сюда?